Oh. Where are we going? Why are we going to the park? This is road. Это дорога. Машина завязла. Только вчера не было снега, а уже снег. It's your backstage. Yeah. Ой, все в шоке. Дима одевается, он сейчас к нам подключиться должен. На самом деле. Вот. Меня видно. Ой, слышно, надеюсь, хорошо. Мы укутались. Это какая, конечно, история. Все машины разгребают, тут машины просто завязли. Посмотрите, машины не видно, их просто сколько снега насыпало, их не видно машин. Они под снегом. Как послезавтра. Фильм такой есть. О, да, это снежная пурга, метель. Хорошо, что я девочки. На самом деле. This is park, right? Oh. Oh, we can go. Perfect. We can swim. The snow. Короче, идем. Ноги грязные в снегу, и мы решили пойти в парк. Как мое лицо извинилось, да, за... Ну, не лицо, а все вокруг. Сумасшедшие, тут еще есть какие-то сумасшедшие, которые решили в парк пойти в такой... Самый милотный живой снеговик. Милотный? Что это за слово? Ой, смотрите. Look at this, everything is clear. Stop! You just stop. Oh yeah. Blizzard. Oh, oh, we can lay like this. Yeah. Boom. It's legally. Ой, мне кажется, мне скоро замерзнет iPhone. Вот. Мы вернемся еще часом. Остынет, вернее, согреется. Я вернусь. Всем пока. Ой. Эй, не хочешь на меня?